Друзья, всем привет! Меня зовут Калинина Татьяна. Мы начинаем с вами еще одно видео на канале Школа Астрологии Ашвини. И сегодня мы говорим об очень необычной для меня теме. Ай, какая она необычная. Это тема выборов в США в 2020 году. 3 ноября 2020 года состоятся президентские выборы. Основной, конечно, претендент на победу — это Дональд Трамп, но есть еще Джо Байден и Берни Сандерс. Откуда я знаю, спросите вы меня? А все потому, что мой канал первый, мой самый главный. Не знаю, загружаю я сейчас видео на свой новый канал или все-таки мне вернули уже старый. Но, в общем, на старом канале выходит в сутки, наверное, видео 12 американской пропаганды, там этих дебатов политических, поэтому я уже в курсе, так как мошенники, которые украли мой канал, они из штата Огайо, США, теперь они грузят туда американские политические новости. Поэтому я стала тоже еще одной жертвой политической промывки мозгов и теперь знаю всех кандидатов на выборы. В общем, 3 основных кандидатов мы сегодня с вами рассмотрим. Я, честно вам скажу, я не сомневалась, что у Дональда Трампа второй раз тоже удастся, второй раз он станет президентом, пока не увидела гороскопы его оппонентов. Оппоненты достаточно мощные с астрологической точки зрения. У обоих из них идут довольно благоприятные периоды для обретения власти. Ну, давайте мы с вами попрактикуемся. Я уж не буду вам сразу выдавать результат, хотя результат меня удивил, поразил, но он совпадает с моими личными симпатиями. Я ничего не знаю про них, как про людей, не понимаю в американской политике, но просто вот чисто эмоциональное восприятие, кто мне больше нравится, кто мне приглянулся, с этим согласны звезды. Давайте первого рассмотрим нашего Дональда Трампа. Вот он, пожалуйста. Когда будут проходить выборы, у него будет период Юпитер-Сатурн. В Юпитер он не становился еще президентом. И в последний раз Раху Марс ему дал значительный рост. И вы можете посмотреть, почему. Раху у нас расположен в доме власти, Марс у нас Раджа-йога Карака, то есть планета, которая дает повышение и значительный шажок вперед в карьерном статусе. Что касается Юпитера, период Юпитера, наступивший уже в конце 2016 года, то есть когда дело было сделано, когда он уже стал президентом, этот Юпитер уже более скромный. Посмотрите на него, он в ретроградном состоянии, в доме денег, и он хозяин 8-го дома. Конечно, он еще хозяин 5-го, и именно поэтому все-таки продолжается успешная жизнь Трампа, но он хозяин 8-го, в ретроградном состоянии, он говорит о уменьшении доходов, он говорит о спорном состоянии человека в его период. Ну, период Юпитера очень долгий, длится 20 лет, то есть я думаю, что это последний период в жизни Дональда Трампа. До этого еще далеко-далеко, да, непонятно, в какие из этих 20 годов все кончится, но факт остается фактом. Юпитер скромный. Сатурн. Посмотрите, Сатурн — это хозяин 6-го дома борьбы и 7-го дома отношений, который располагается в 12-м доме, доме потерь. И он соединен с хозяйкой 10-го дома карьеры, это Венера. Поэтому Юпитер-Сатурн оба не предрасполагают к тому, чтобы он стал президентом. Ну, по крайней мере, конечно, на какой-то инерции. И можно было бы делать поправки на то, что да, может быть, все-таки ему удастся. Но не делайте поспешных выводов. Сейчас мы посмотрим его основных конкурентов. Предлагаю перейти к Джо Байдену. Джо Байден — возрастной дядечка, который имеет практически 100% узнаваемость у населения США, которого беспрецедентные способности собрать деньги на предвыборную кампанию. И он является основным конкурентом. Что здесь мы видим? Мы здесь видим очень сильный Юпитер, и сейчас идет период этого Юпитера. Он находится в экзальтации. В накшатре Пунарвасу, это накшатра самого Юпитера, то есть Юпитер мало того, что в экзальтации, он еще и в собственной накшатре, что делает его очень сильный. Юпитер располагается в 9-м доме, доме власти, процветания, поэтому он, безусловно, делает Джо Байдена очень сильным соперником Трампу на выборах. Единственное, что его ослабляет, это то, что он тоже ретроградный. Ну, видите, все претенденты у нас с ретроградным Юпитером, поэтому нам не выбирать. Не по Юпитеру будем выбирать. Так вот, в период выборов в ноябре 2020 года у Джо Байдена будет идти период Юпитер-Раху.
Посмотрите, как расположен Раху. В 10-м доме власти, в накшатре Макха. Макха – это накшатра королей, это созвездие, чей символ – это трон и король, сидящий на этом троне. Поэтому, конечно же, я думаю, что президентом в 2020 году в США станет Джо Байден. Однозначно, сравнительно с показаниями гороскопа Дональда Трампа, у которого все в 12-м доме потерь, здесь все цветет и пахнет. Раху, обратите внимание, в накшатре Макха находится под сильным влиянием Кету. А Кету в накшатре Сатабхиша, это накшатр Раху. То есть узлы, лунные узлы Раху, Кету меняются местами, как будто бы обмениваются энергией, что делает их очень сильными. Давайте заглянем в гороскоп D10 Джо Байдена, потому что D10 он показывает какие-то нюансы и подробности касаемо карьеры человека. Посмотрите, как расположен Раху. Раху в 1-м доме. Это говорит о ключевых переменах в карьере человека. В знаке весов. И хозяйка Раху, хозяйка знака весов, находится в 11-м доме достижений вместе с Солнцем в знаке Льва. То есть это прямое указание на руководящую должность. Ну и, скорее всего, конечно, это президентство, потому что самое главное событие этого периода — это президентские выборы. Но мы все равно должны посмотреть еще Сандерса, безусловно. Давайте перейдем к нему. Берни Сандерс — это политик 1941 года рождения. Я считаю, что Сандерс основную часть своей харизмы и популярности у американского общества на данный момент имеет именно потому, что он самый старший предполагаемый президент США. Люди любят что-то необычное, они любят поддержать какой-то вот такой интересный факт, поэтому это, конечно, вызывает симпатию. Ну, давайте посмотрим гороскоп на этого Сандерса. Немножко я вас обманула. Не все претенденты на президентское место в 2020 году с ретроградным Юпитером. Вот, пожалуйста, обыкновенный директный Юпитер располагается в 7-м доме. Он является хозяином 5-го и 2-го дома и создает раджа йогу, то есть королевскую комбинацию в 7-м доме. Дом бизнеса, дом политики. Тут понятно, почему он решился баллотироваться. В период выборов будет идти под период Меркурия. Посмотрите, как он необычно расположен. Он экзальтирован в доме достижений, но он имеет очень слабую соседку Венеру. Венера в падении, и Венера здесь хозяйка 12-го дома потерь. И, в общем-то, она нас склоняет к тому, что все-таки Сандерс не сможет взять место президента. Также Меркурий, обратите внимание, это сильный хозяин 8-го дома, кризисов, различных интриг, скандалов, располагающийся в доме достижений. Поэтому как бы чего ни вышло с Сандерсом, который будет баллотироваться, и до 26 марта 2021 как бы он не оскандалился в связи вот с этими выборами. В общем-то, здесь положение намного более слабое. Давайте заглянем в гороскоп D10, он рассудит нас. В гороскопе D10 Юпитер, хозяин нашего периода, располагается в 3-м доме. Это ничего необычного. Он хозяин 6-го дома борьбы, хозяин 9-го дома удачи. Ну, в принципе, ничего необычного. Период Меркурия и положение Меркурия. Меркурий у нас во 2-м доме, оно тоже довольно бледненькое. Меркурий хозяин 12-го дома потерь, во 2-м доме денег, то есть потратится обладатель гороскопа на выборы, но тем не менее Меркурий не обещает какого-то скачка наверх. Нет. Если привести все к общему знаменателю, Трамп проиграет. И президентом следующим будет Джо Байден. Сандерс тоже проиграет. Если астрологически как-то их выстраивать, то Джо Байден 1, Трамп 2 и Сандерс 3. Вот таким образом это, на мой взгляд, будет зафиксировано, такие результаты. Конечно же, мы будем ждать развития событий. Обязательно подпишитесь на мой канал, нажмите на колокольчик, чтобы получать новые видео, и встретимся в новых видео. Всем пока-пока!